É isso é so coisa. слушаем ход, про Господа. Мир вам, дорогие братья и сестры. Я всех приветствую вас за вечную любовью нашего Господа Иисуса Христа. Слава нашему Господу, что мы сегодня с вами собрались в этот прекрасный воскресный день в нашем доме молитвы для того, чтобы вместе с вами возрадоваться той великой радостью, преисполнить наши сердца той радостью, именно которая наполняет каждое сердце через общение с нашим Господом. И сегодня мы в начале нашего служения перед псалом, в котором не случайно говорится о том, что, дорогие минуты, нам даровал сегодня Господь, потому что мы имеем сегодня возможность увидеться с нашими братьями и сестрами. Мы имеем возможность сегодня... первая такая поездка сюда как бы посмотреть со стороны как же здесь у нас на украине прославляется имя Божье и я думаю что у них будет много кое чего вам рассказать расскажет что у них как у них идет дело Божье и их взгляд на наш край я вам пожалуйста и Сегодня они у нас будут проводить два служения. Утренние и вечерние будут вместе с нами. И еще скажу вам, что в понедельник они будут вместе с нами здесь, вечером. Мы привозили сюда молодежь, Северодонецка, с Я думаю, что иначе. Все желающие могут прийти для того, чтобы послушать, для того, чтобы повыдержать здесь вообще. И сейчас мы предоставляем им возможность, и они будут продолжать. жизнь мою. This is a. Мир вам, на совобщение час. Мир вам, и мы приветствуем вас. Мир вам, пусть будет слышен смех детей. Мир вам, не хочет радостный день. Мир вам, и пусть сердца таблет. Мир вам, вы не судите людей. Мир вам, и вашим близким Мир, братья, сестры, вам. мир вам, братья, сестры, мир вам, так же просто вы говорите всем друзьям, мир вам, и с любовью, счастья, и здоровья, мир, братья, сестры, мир, братья, сестры, вам. мир вам. И пусть Господь вас хранит, мир вам, пусть легче дома стоит, мир вам, пусть лепнет вера каждый час, мир вам, пусть рак отступит от вас, мир вам, мы говорим в этот час, мир вам, не дух покинет пусть вас, мир вам, конца не будет вашим дням. Мир, братья, сестры, вам. Мир вам, братья, сестры, мир вам. Даже просто вы говорите всем друзьям. Мир вам и с любовью, счастья, и здоровья. Мир, братья, сестры, вам. Мир, братья, сестры, вам. божьего благословения это прекрасно это прекрасно маленькие большие в свое время их приносили на руках молитвы мы знаем это но мы хотим как делают в каждом собрании в той церкви Нововолынской, Волынской молятся за детей полторы тысячи детей выходит представляете себе какая это большущая армия божья армия христианская давайте мы все встанем давайте мы все встанем и благословим этих детей служителя братья я прошу вас чтобы вы благословили этих детей молитвой божьей мечты ты видишь этих детей. Ты видишь это наследие Твое. Боже, мы радуемся вместе с этой церковью, что есть дети в этой церкви, которые служат Тебе и находятся в воспитании христианского духа. Мы славим Тебя и благословляем именем Твоим всех этих детей разного возраста. И хотим, чтобы Ты сберег их от всякой болезни. От всякого страха, от всякой эпидемии, от зла, от всякого несчастья, чтобы ты сберег их от всякого э, ненужного влияния, чтобы ты от лжеучения сберег, чтобы ты сохранил их, чтобы ты дал им благословение в школе, чтобы ты дал благословение им в семьях, чтобы действительно они были послушны родителям своим, и чтобы благословение через детей, оно приходило в цель в своем месте с детьми что-то, одну какую-то общую песню. Мой дом и я служить хотим. Пожалуйста, хор, давайте мы своем вместе с детьми прекрасным наследием от Господа. возлюбленному своему он дает сон. Вот наследие от Господа, дети, награда от него, вот чрево. Дорогие мои, и мы знаем, что семья и дети это установление Божие. И мы знаем, что это священная книга, которая дает нам возможность подчеркнуть и узнать обо всем. И ведь то, что сегодня мы будем молиться, совершать молитву над этим ребенком это установление Божье. Потому что в свое время также люди выносили своих детей ко Христу. Мы склоняемся у доктора и святых Господи. Мы благодарим сердечно за твою милость и любовь, которую ты проявлял к нам, Данилу Господи. Слава тебе. Слава тебе, любящий Господь, за все те благодати, которые ты проявляешь через свою щедрую руку, Господи. Слава тебе. Боже милосердный, прежде всего хочу, Боже плати, прости нас за все, что мы не так работали, мы сомнены, не так работаем, Боже милосердный, помогай нам, дай нам мудрости, поступай по правильному, так также к нашим детям, Боже милосердный, я благодарю, что Ты дал мне это дитя, Господи, прежде всего помоги мне воспитать, Господи, помоги нам, Господи.

Скажіть, будь ласка, у вас тут косовиці бувають взагалі до траву. І, я думав, що тусі каміння, що не той, хто тримав в руках косу, він знає, що коли косич, треба дуже берегтися, щоб ця косарь знайшла така. розмахалися острі косові, Что не может цветок И закончить работу свою Я на свою Умою спаситель мой Господи На милость, на милость Лишь только на милость твою Вера в том, что ты все Своей любовью, и я знаю, Господь, что всегда за меня ты заступишься и Спаситель. Kinchill, church, стереотипов, нету такого запланированного для каждого христианина, для каждого человека, его приход к Господу. Нет такого запланированного. Потому что каждому человеку подходит индивидуально, например, со здоровьем. Допустим, заболевание. Серьезное заболевание. Если у вас кто-нибудь есть, здесь медицинские работники, я не знаю, что такое холистский колит, что это заболевание, которое не лечится оно. Если ставить диагноз галит, это на всю жизнь, и Кому сколько определено, конечно. Каждый может прожить сколько определено, но, конечно, конечном итоге, это Просто, значит, у меня есть еще, еще одна проблема. Проблема в том, что я люблю отчество и детей. Это, мать, что... Я как мальчиков. Но решил видишь, что я не реагирую на это все. Появился у него порог сердца. Мы начали обращаться ко всем специалистам. Весь день возили, кто такой мы не возили. По полиции, полициям, по всем профессорам. Нет, нет результатов. Все хуже и хуже. Вроде такие покупаем антибиотики, покупаем такие сильные препараты. И сердечные антибиотики все не помогают. Потом ну, я все продолжаю дальше. Разврат, путеж, все. Ну, я, ну, задумываюсь постоянно. После черного. Путежа. Так, надо, наверное, что-то делать. Ну, примерно с понедельника, когда все это начнет нормально. Всегда все начинается. скатить. Приходит в понедельник, обратно то же самое. Заболевает два часа

Господь о, раю, на родину мою, народу стал без света от как много слез в моем родном краю, как мало знаю о пути спасения.